Всем привет, ребята, меня зовут Аделина Майер. Так, ребят, помните видео, где я показывала свои подарки на день рождения и сказала вам, что я собираю незначимую сумму денег на поездку? Так вот, сегодня этот день, когда я уезжаю. Да, на заднем плане мой чемодан. И напишите в комментариях, они закрыты, простите, как вам моя новая прическа? Да, я обстриглась. Я уже оделась, мне бабушка заплела такие косички. У меня на мне кофта с бананами, я в ней буду в поезде, пока она становится грязной. Потом в поезде переодену джинсы, и все. Поэтому я сейчас пойду в машину. Может, просто картофельный суп сварим? С овощами. Это бабушка моя. И пойду сейчас в машину. Дедушка у меня принес чемодан, сейчас буду помогать. И уже увидимся, наверное, в машине, скорее всего. Или, наверное, в поезде. Посмотрим. Уже вечер. Я себе купила ниндзя слаймик. Вот сижу, играю. На самом деле мы сели не в те места. И потом вот сейчас мы переселились. И теперь мы вот тут. Наша еда. Сейчас сделаем обзор на... рум-тур по купе. Тут наши новые соседи. Тут мое место нижнее. Чипсы, слайм, чебурек, кружки. Там мой дедушка. Внизу наши обувь, чемодан. И там мой чемодан. Тут. А вот это дедушкин. Мои кроссовки. Ребят, уже вечер, и мы убрались в новом вагоне. Вот, и я познакомилась с хорошей девочкой Аришей. Привет. Она сейчас играет моим слаймом. Сейчас на часах. Сколько времени вообще? 9 часов, наверное, так, да? Да. И она любит слаймики. У нас целая, это, скажите, коллекция. И на улице холодно, грозы. И мы такие едем в Краснодар, на Черненькое море, отдохнуть. Там рядом, час езды. Мы играли в iPad. Мы что-то поняли, что со слаймами играть намного интереснее. Поэтому я, наверное, закончу свой влог. Всем пока, подписывайтесь на канал MSGO, Alexa, Sister Class. Я вас всех люблю, всем хороших каникул. Пока-пока.